А я грущу. А чё ты грустишь? А чё ты голоден? Про кожу не Прими... буду спрашивать. Припи пару напасов, не грустины. Да, блин. Нас сейчас камбэкнули. У нас в клане марихуанщица есть, обращайся к ней. Установите бомбу. Раунд Не начался. обращайся, не Бомба надо. взята. Нам хватит уже голода. Осторожно, граната! Держись, всё будет хорошо. Граната! Может, в другой раз. Первый этаж. У воды. АВП. Домик. Медик. Блять, их двое тут. Два штурма осталось. Выпрыгнул. Еще один штурм с другой стороны окна. Противника убиты. Мы победили. Установите бомбу. А я слышу проклятие в свою сторону. Раунд начался. Отворение. Бомба взята. Забей, он рак. Ну да, Дайте броньки, да. а. Да я не дебил! Да. Заберите на половое. Блять, убейте. Все бойцы противника убиты. Мы победили. Взорвите один из объектов противника. Раунд начался. Бомба взята. Круче меня как Блять, дайте броньки, пожалуйста. Спасибо. Ловите! Держись, я помогу. Дрелка, двое. дым. Длина. И подкат. Подкат. Блять, да какая разница? Игрок с бомбой убит. Минус трансвестит. По короткой. Они не придут. Мы проиграли раунд. Враг уничтожил нашу команду. Я жму, не отжимаю. Взорвите один из объектов противника. Не, Раунд начался. ждать будут. Ловите! Кидаю гранату! Вода. А где убил, интересно? Подкат. Вена. Ой, под ствол кидаем, скилловик. Двое мощных. Бомба установлена. С нашей. А ну блять! Вена. Все, я фул. Сейчас я помогу тебе. Спасибо, дружище. Подкат. Блин, простите. Да мы следи все. Зачем? Бомба обезврежена. Мы проиграли. Так, все, давайте играть. Заходим в двойку. Установите бомбу. Бьем их. Раунд начался. Может подождем прокиды. Осторожно, граната! Не попадайте в противника. Это главное. В этом клауне было всегда 3 дауна. Это... Ну как не попадешь, если они всегда в разные места, но попадают, блядь. О, минус даун, раунд наш. Подкат. Мост деревянный. Снайпер. Двое за подкат. На втором? Блядь. Сидит на выступе так же, дебил. Игрок с бомбой убит. Я снайпера взял. Медик первый этаж. Сзади снайпер будет. Медик мусорка. Сука, арк снайпер. Вся наша команда уничтожена.
Мы проиграли раунд. Защитите стратегические объекты. Занимайте двойку. Раунд начался. Реально самая пидорская карта, блядь, после этой User гребаной joined your карты. channel. Нормальная карта. Ну почему этот дебил еще берет и не отжимает? Ну да, ну да! Жопа, я ненавижу такое. На длине снайпера штурм. Где смотрит мост. Снайпер у трактора. Снайпер в боевом ему можно слепо кинуть. Короткая. Мы проиграли раунд. Это все, что Враг ты можешь? уничтожил нашу команду. Жалкое зрелище. Защитите стратегические объекты. Светим. Раунд начался. Куда тихонько зашел без нас выйти. Да потому что мне бомбит очко. Я типа скачал 2 дня это говно, чтобы удалить его за 6 минут, я понял. User joined your Алло. channel. Алло. Это не заходит. Мосту, подкат. Дерево, дерево. Подкат. Саш, справа двое. Снайпера заберите. О, господи, штурмовика. Раунд выигран. Отлично. Команда врага уничтожена. Защитите стратегические объекты. Раунд начался. Это один вроде. Или мне Заходит показалось? меня. Ака. Сломаю трактор. Я косую. Ну, ребят, позовете, да, когда? Ага. Так доиграйте. Где этот имбецил? Блять, вода, пидор, ебаный. В воде. Вот под собой. Что за лошара? Блядь, давайте не лезь, я его не перестреляю потом. Он имбецил. Сука, не отжимает, бык! Что это бомба? Мы выиграли раунд. Вражеский отряд разбит. Защитите стратегические объекты. Раунд начался. Граната! Граната пошла! У нас 11 Блять, или заходит. 6? Да, слепо. Дерево, пулка. Пока смотрела, кто это. Дерево. Медик еще на Дерево. Где-то тут. А что ты? Ну ты лошара. Дурацкая. Разбита. Миссия выполнена. Защитите стратегические объекты. Сейчас бы идти 3-8 называть кого-то лошарой. Раунд начался. Да я всегда так иду. Что мне переживать? Граната! Как бы этим хвалиться. Я не хвалюсь, я этого не стесняюсь. Поберегись! Я не понял, нельзя.
Метрес будет. Да, ну. на длине. Медик длина. В планту штурм. Длина рез и второй планто. А че ты на фасаде дрочишь? ПН смотрит. Давайте быстрее. Мы тоже хотим играть. Идут. Под тобой. Женя. Сделай потише. Сделай потише. Залезли наверх, и один по воде Мы бежит. проиграли раунд. Враг уничтожил нашу команду. Взорвите один из объектов противника. Сразу, да? Раунд начался. Бомба взята. Граната пошла! Они издеваются. Все будет в порядке. Еще бы чуть-чуть и... Спасибо тебе. Граната пошла! Граната! Дерево, резы, трое на дереве. Мы уничтожили отряд врага. Победа за нами. Установите бомбу возле одного из объектов. Подождите, прокилов произойдет. Раунд начался. Бомба взята. Ловите! Кидаю гранату! Ну, прям это жесть. Длина. Идет. Граната пошла! Снайпер где? Возле подката. Не знаю. Игрок с бомбой убит. Все бойцы противника А это был я. Мы победили. Взорвите один из Давайте объектов один. противника. Раунд начался. Бомба взята. Ловите! Граната! Ловите! Есть один. Бомба потеряна. Долгая рега. Смотри. Тройка. Как, слышишь? Сейчас я его убью. Все, его убили. Бомба взята. Вроде на дороге. Держись, боец. Да, он на сене. Блять, сено нахуй. Тащите Не там. ходите к нему. Бомба установлена. Я перед тобой в долгу. Я вылечу Ты тебя, как мне раз нужна пара вовремя. секунд. Воды зайдет. Раунд выигран. Ванга, блин. Врага уничтожена. Двойка. Взорвите один из объектов противника. Раунд начался. Бомба взята. Осторожно, граната! Смотрите, аккуратно, прокидаем. Как этот прокид делать? Кто умеет? Вот эти прокиды делать надо научиться. Граната пошла! Бесполезная вещь. Граната пошла. Кидай гранату! Игрок с бомбой убит. Мусор. Вода. Мусор, мусор, мусор. Убежал в домик. Да нет, блядь. Он подкат смотрит. Спокойно, ты будешь Спасибо, в порядке. дружище. Мы уничтожили отряд врага. Победа за нами. Еще раз единица. Взорвите один из объектов противника. Раунд начался. Бомба взята. Граната! Поберегись! Граната!
Да ну нахуй на тройке, сука, пидор, за Поднял ящиками. с воды, блядь. Я залагал в стене. Игрок с бомбой убит. Тут мышь сидит на пленту. Тройка фуловый был. У меня 0 хп. С воды. Ты поднялся. Враг уничтожил всех наших бойцов. Раунд проигран. Классно. Защитите стратегические объекты. Раунд начался. Я с тобой не пойду туда. Двойку кидает сильно. Заходит. Да, зашли, блядь. На сетке. Вон тут двое. Меды. Плент. Дерево. На Дейле оба. Вся наша команда уничтожена. Мы проиграли раунд. Почему вы защите? Мы не дохнем первым. Защитите стратегические объекты. Демон, не заходи на плент. Раунд начался. Ну, куда мне заходить? Там тебя убивают пацан. Иди в доме. Двойка опять. Вон, сядь наверх и отрезывай Таня. Трак свалил. Первый этаж. Ой, первый этаж, плент. На пленту ВП мина. на дерево пройдет. Круглая мина. Как с сетки заходить. Снайпер еще на 70. Фуловый тоже. Плент. В пленту мина аккуратно. Вода. Хуя он резкий. Как помыть. Граната пошла! Под тройку ушел. Благодарю за помощь. Осторожно. Спасибо. Между нами Здесь он тайна. мост. Тебя нас никто не найдет. Мосту. Все бойцы противника убиты. Мы победили. Защитите стратегические объекты. Раунд начался. Возможно, один был. Демон, не лезь. Иди так. Вы что-то водите сюда. Здесь на однерке. Тройка. 90 на тройке. В магме штурме шлеме. Осторожно, граната! Еще 90, не, 70 тут за ящами стоит. Не зарубили. Вот этот на 70, его, который убьете. Бомба, наш отряд разбит. Мы проиграли. Только сейчас, блядь, нахуй выстрелил с винтовки уже с пистолета. Защитите стратегические объекты. Раунд Давайте заберем начался. раунд. Мне уже бесит с ними играть, честно. Двойка. Подсади. А, иди, Демон. Мед в фунту. Дерево. Ушел с фонта. В дом идет штурм. Пока это у окна стоит. Я перед тобой в долгу.
Ладно, выиграли. Благодарю за помощь. Спасибо, дружище. Все бойцы противника убиты. Вот он Мы гриб, победили. реально гриб. Просто сидел там за какими-то покрышками. Поняли, да? Вас девчонки тащат. Ну и чё, что за 14 зато она?